посеял ветер, пожнет бурю. Черный открыл для меня мысли Лесницкого. Я знаю то, что знает он. Война уже бушует в них. Семена, которые посеял Корбут, взошли. В полисе созывают мирную конференцию. Смешно и глупо. Война уже началась и не прекратится, пока в метро останется хоть кто-то живой. Все, кто пытается остановить ее, пытаются остановить ураган руками. Я должен добраться до полиса, разоблачить лжецов и встретить бурю. Здесь тени. Много. Не видят меня, не слышат. Живут они, живут. Очень странно. Ты видел? Маленький человек здесь. Ищет другого человека. Не такого, как ты. Женщину? Да, женщину. Маму.
Странно. Глаза мне видно плохо. Тени видно лучше. Впереди звери. Не знают о нас. Не видят. Голодные. Вот, нашел. Поможет тебе дышать. Как много вы сделали этих штук? Опять нашел. Я скоро. Осмотрели все прилегающие дворы. Соседним можно подняться на крышу дома по лестнице. Отсюда в переход, ведущий в сторону Кремля. Начался ураган. Торчим здесь уже 5 часов. Серый услышал какие-то голоса, вышел проверить. Обыскал весь двор. Серого нет. Пропал. Вокруг какая-то чертовщина. Попробуй добраться до дыры и спуститься на Ганду. Thank you.
называется. Ракеты. Запомню. Здесь нужно вверх. По лестнице? Теперь знаю. Да. Там крылатая. Будь осторожна. Он до сих пор не понял, что умер. Думает, что сейчас придет мама. А она не придет. Thank you.
Это не тень. Ты сам. Давно. Очень давно. Отсюда я знаю только одну дорогу в полис. Через Красную площадь. Соединюсь с нашими. Расскажу им все, что знаю. А там уже и до цели рукой подать. Скоро все кончится. Здесь опасно, Артем. Не как раньше. Я чувствую. И буду с тобой. Скажу, что делать. Сюда. Вот почему они не смогли уйти. Они здесь. Очень давно. Их много. И они знают, что мы чувствуем. Красные. Просто здесь их дом. Если уйдем, они не тронут. Боятся за свой дом. Боятся тебя. Знают вас. Тьма. Идет тьма. Нужно спешить. Пока опасно. Не ходи.
Здесь лучше быстро. Нельзя стоять. Я помогу. Не тревожь их, Артём. Иди рядом. Они давно здесь. Их много, но все они в одиночестве. Только страх и боль. Не могут уйти и хотят, чтобы с ними кто-то остался. Я помогу. Не тревожь их, Артём. Иди рядом. Они давно здесь. Их много, но все они в одиночестве. Только страх и боль. Не могут уйти и хотят, чтобы с ними кто-то остался. Артём, здесь злые. Много. Очень красные.
Еще один! Бросай оружие, руки за голову! С ума сойти, Артем! Да сколько веревочки не виться! Ну что же, раз так, отставить бросать оружие! Товарищи бойцы, относительно этого рейнджера у нас особый приказ от товарища Корбута! Уничтожить! Огонь на поражение! Нельзя стоять! Я помогу! Не могу больше. Устал. Вперед! Уничтожить! Выполнять приказ! Я помогу видеть. Устал. Теряем людей! Товарищи, у нас потери! Меняем оружие! Так хоть сюда бы не лез, ну тебе же надо, головой! Думаешь, Корбут забыл про тебя? Размечтался, и я не забыл! Не захотел по-хорошему! Не захотел, значит, сдохнешь тут! Прощай! Бойцы, заканчивайте с ним! В атаку! Там все за товарищей!
тебе! Отходите! Прижал одного! Вон, я его прижал! Плен не брать! Явился, значит? Не трус, это точно. Давай, Рейнджер, режь, убивай, как мы привыкли. Или струс. Что, Артём, затряслись под жилки? Это тебе не мутантов жечь. Режь, убивай, как мы привыкли. Или струсит. Что, Артём, затряслись под жилки? Это тебе не мутантов жечь. Он совсем не красный, не злой. Ему просто грустно. Не понимаю. Что, ножом? Молодец, без страха и упрека. Это еще что? Твари тут на меня натравишь? Герой! Эксперимент на Октябрьской можно считать удачей. Вирус быстро убивает, а затем сразу теряет активность. Осталось лишь взять Д6, чтобы добыть достаточное его количество и сможем очистить все метро. Итак, товарищ Морозов, у нас всего один шанс сделать все красиво и четко. У Ордена хорошие бойцы, но их мало. Все входы им не перекрыть. Наша разведка нашла слабо охраняемый вход через Кремль. Мельник будет на переговорах в полисе. Командовать он не сможет. Тут-то мы и нанесем удар. Неделя, и наступит новая эра. Артём! Ну что же ты, Артём? Решай, уйти, помочь. Решай, здесь нельзя долго. Артём! Нам пора идти. Скорее. Не простил его? Понимаю. Он причинил слишком много зла. Я запомню.